Здравствуйте, а вы не Калишина? Да. да. Ну, я завтра к вам на собыстый прием. Да. да. Вместе да, да. эти два товарища. С утра кушают супы, кофеи. А у вас уже обеденный перерыв начался, что вы в кафе. Оба. Или у вас там какая-то работа? Плодотворно работаем. Очень. И один, и второй. Да, То я перш. Що я агресивно настроївся. Я вообще не агресивний, подождіть. Да. Я на, не агресивно настроївся. По-перше, ви прийшли, ви так, просто щоб повинні сказати. Мене цікавить це, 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 це питання. Я вас особ, я спрашиваю, мене цікавить ви це запитання. Я вивчу цю заяву, дам вам відповідь, далі що? Почому ви її долучили, скажіть? Тому що застосовується ця цієї оплата. А, ні. Ні. Я вас Это так. булінг. А чого ви так бажаєте? Там право на я ще раз повторяю, ваших співробітників. Люблю, Причем то якуются, это... якуются, взаимосвязь ана... есть? я есть? Нет, не надо мне готовить. Скажите, почему без ця... Скажите, готовую, почему відповедь? она без подставна закрывается но я два? Я, я могу... нормально с вами разговариваю. Вы на мою Нет, не, раз подвышу. Я нормально себя ну, поводу. Нет. Я же вижу, как а, я себя а, поводу. Я, я хочу четкие выставить сейчас. Я не могу знать это проведение на 300 листов на память, правда? можете, потому что ви безпідставно два рази його закриваєте. Значить, ви мали якісь-то повноваження їх закривати. На тому момент у нас були висновки експертів. Один висновок і второй висновок. Да, чётко і чётко. Там аналізують, е і там є, де психологи зазначають, що винна вчитель математики, до якої ви маєте претензії. Звичайно. А ви внимательно прочитайте второй экспертизу? Я читала. Її без сльоссів неможливо прочитати. Я прочитать. читала. Я ж вас бачив, да. Нет, почему вы беспредставно? А больница а 28, А для 28, конечно. дней больница это что? Тоже была подстава, Мы да? На сегодняшний день установили... Вам четко суд разъяснил судья. Вчителя, это всех свитки данные поддие. Все да, что и какие вы сделали идеи по учителю? Как вы ее разыскиваете она или что? за кордоном. Дальше. Потому что что ваши идеи? И, и, для чином? Крайней, и Каким чином? Каким да. А, есть да. директор лицея, в котором она преподает онлайн. Директор, я думаю, что она не знает. Не ну, знает, да. Да вы что? А что вы... С... Я, нормально с вами разговариваю. Да вы что, я вот подруга да. вам чи Нет. нет. Ну, нет. Я ну, вам нет. не говорила на ваш питание, что есть какие-то Нет, вы не говорили мне на одно питание. Почему я ей доучила? Самый такой вид, почему вы его Там не одна вы ей доложена. Там не одна моя заявка долучена. Чего вы не открыли криминальную справу с занесением в РДР на Татьяну Леонидовну? Причем тут это до розслідування к моим заявам. Чому вы не открыли кримінальну справу відносно Тетяни Леонідовни Браткевич за невиконання рішення суду з занесенням В РДР? Тоже не пам'ятаєте, да? Так. А вона растворилась у вас или что? через суд мы открыли. Через суд надо все да. открывать. И всю справу мы открывали через суд. Потому что да. в 2021 году что? Что через, суд? через суд? ЕРДР мы за ВРДРС занесли через суд, через решение суда. Я пришла с щиткими запитаниями. Да, я вас, вас спрашиваю, почему витповед. последняя моя заява здесь подшита я сказала, к этому кремлю? вам Коли, Дати мені надо. Сьогодні прийшли три дні. Три дні, да? так? На особистий прийом черговий раз. Який черговий раз? Ви перший раз прийшли. Да. Перший раз в мене на прийомі. Перший раз. Через три дні я получаю раз. письмову відповідь, да? Так. Чому ви розслідуєте вот справу три з половиною року? Да, вы защищаете преступников. Кого? Каких преступников? Да, преступную организацию лицей приоритет, во главе с Татьяной Леонидовной. Какая лицей приоритет? Скажите, как я агрессивно настроена? Я нормально спелкую с вами. Не я не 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 я не не нормально, я не не нормально с вами спелкуюсь. Нормально с вами спелкуюсь. Что вам не понравилось? Что не так выполняли мои следствия? На сегодняшний день было проведен ряд следствий Какие? ДИК. Забытые свидетели, очевидцы. Призначены две экспертизы, да и выставки. В вы четко не зазначена провина учителя, або конкретного учня. Я да говорю, вы что? Приходите еще, да. Вот так проводится особистый прием.